Подборка грустных фраз и высказываний. Вы видите мою одежду, но не видите мою душу. Вы знаете мое имя, но не знаете мою историю. И самое ужасное, вам этого достаточно. А ведь это действительно страшно. Страшно прожить целую жизнь и в конечном итоге остаться совершенно одному. Ни семьи, ни друзей, никого. А время набирает ход. Все больше тех, кто в горьком списке утрат. Кто больше не придет, не позвонит и не напишет. Бессмысленно плакать под дождем, каплей больше, каплей меньше. Боль пронзает, когда тебя забывают те, кого больше всего не хватает. Больнее всего это удар от близких, от тех, кому доверял. Ведь именно они прекрасно знают наши слабые места. Больнее всего после расставания продолжать видеть картинки счастья, в которые когда-то верил. Больно сказала сердце. Забудешь, успокоило время. Но каждый раз я буду возвращаться, усмехнулась память. Больно понимать, что чувствовать ничего кроме боли ты уже не можешь. Больше всего на свете я сожалею, что нас вместе свела судьба. Раньше я была счастливой, сейчас же я грущу из-за твоего безразличия. Большинство дней в году не запоминаются ничем. Они начинаются. Они кончаются. Большинство людей проводят жизнь в ожидании момента, который все изменит. Только этого не происходит. Будьте осторожны, когда называете людей своими друзьями. Иногда все-таки лучше иметь 100 рублей, чем таких друзей. Бывает так, что желаешь любимому только добра, стараешься сделать ему что-то приятное, а он остается равнодушным. Бывает, человек смеется, танцует, поет, дурачится. А потом резко что-то вспомнит, выйдет на балкон и расплачется. Бывают моменты, когда безумно грустно и одиноко. И вроде бы есть кому позвонить, но понимаешь, что всем не до тебя. В детстве слезы помогали нам объяснить, чего мы хотим нашим мамам. Сейчас слезы помогают понять, чего мы хотим нам самим. В душе реки слез, а на лице милая улыбка. В одиночестве много плюсов. Практически не нужно заряжать телефон, например. В жизни бывают такие минуты, когда слезы туманят глаза. Но в 1000 раз тяжелее бывает, когда плачет душа,
но сухие глаза. В минуты собственного горя радость других вызывает тошноту. В последнее время нет черных и белых полос. Все серое, ни радости, ни грусти. В состоянии грусти человек впадает в апатию, видит мир в тревожных тонах, чрезмерно акцентирует внимание на рисках, преувеличивает свои недостатки. В такие дни, как сегодня, мне кажется, что я всегда буду одна. В 4 года вы от обиды плачете и кричите на весь мир. В 10 лет вы тихо плачете в углу, а после 15 лет вы учитесь зажимать себе рот руками, чтобы никто не видел ваших слез. Вдали от дома в поздний час мы помним тех, кто помнит нас, и только бы хватило сил забыть про тех, кто нас забыл. Ведь душа не орган, но как сильно ощущаешь, когда она болит. Велика радость любви, но страдания так велики, что лучше не любить вовсе. Весна – прекрасное время года, когда можно плакать и притворяться, что это всего лишь аллергия. Взрослые хотят быть детьми, потому что тогда они знали только, что такое разбитые колени, а не разбитое сердце. Возможно, наши глаза должны время от времени промываться слезами, чтобы мы увидели жизнь отчетливее. Воспоминание – удивительная штука, согревает изнутри и тут же рвет на части. Вот так бывает. Один постоянно говорит, что любит, а другой любит по-настоящему. И вот, расставшись, один начинает искать замену старой любви, а другой просто продолжает любить. Время не лечит. Оно просто учит жить с болью. Вроде чувства давно перегорели, разумом пониманию, что все прошло и ничего не вернуть. А сердце тихо-тихо шепчет: «Хочу быть с ним». Все меняется, чужие становятся родными, родные чужими, друзья в прохожих, любимые в знакомых. Все меняется. Меняется жизнь, меняются люди. И вроде все хорошо. Но иногда так не хватает старого. Той жизни. Тех людей. Все-таки очень больно разочаровываться в тех людях, которых подпускаешь слишком близко к себе. Грустно видеть, как многие друзья в этом году превратились в незнакомцев. Губы в кровь разбиты,
В сердце боль живет. В памяти хранится холод, битый лед. Да больно, но держу спину прямо и не показываю боль. Да говорят, что неудачи делают нас сильнее, но трудно дышать, когда в тебя никто не верит. До последнего терпят те, кто уходит один раз. Навсегда. Довести до слез может каждый, а сделать так, чтобы глаза от радости сияли, только единицы. Досадно, когда ошибаешься в человеке, но еще досаднее, когда предупреждали заранее. Достойные люди никогда не доказывают, почему они заслуживают уважения. Дружбы нет, любовь пропала, только сердцу больно стало. Думаю, что нет ничего хуже, чем большая ссора перед смертью родного человека. Душевную боль не спрятать под улыбкой и наигранным смехом, она отражается в наших глазах. Если женщина плачет, ее просто обидели. Если женщина молчит, то не сомневайтесь, что именно сейчас она переносит самые тяжелые моменты своей жизни. Если ты начинаешь проводить целые дни в ожидании пары слов от какого-то человека, ты пропал. Если человек вас не ценит и ни во что не ставит, не надейтесь, что однажды утром он проснется и поймет, что только вы нужны ему на всю жизнь. Если что-то болит, молчи, иначе ударит именно туда. Есть вещи, ради которых стоит жить с разбитым сердцем. Жаль, что нет такой таблетки, которую можно принять, когда болит душа. Выпил и отпустила. Женские слезы – это и любовь, и счастье, и радость, и тоска. Жизнь ломает людей без шума, без криков, без слез, незаметно. Жизнь подобна прогулке под дождем. Наступает момент, когда все равно, что промокли ноги. Знаешь, что самое грустное в жизни? Когда не знаешь, ради чего живешь. Ты просыпаешься утром и долго придумываешь причину, чтобы подняться с постели. Иногда, достигнув своего потолка, с грустью понимаешь, что это всего-навсего чей-то пол. Иногда хочется просто плакать, плакать без причины, понимая, что ты много чего потеряла. А ведь все могло быть по-другому.
Иногда просто чувствуешь, что надо сказать «нет», даже если все кажется сказочно прекрасным. Истинная боль тихая и незаметная для окружающих. А слезы и истерики – это лишь дешевый театр показных чувств. Как дерево роняет тихо листья, так я роняю грустные слова. Как же плохо, когда любишь любимого человека, не можешь жить без него, а он это прекрасно знает и пользуется этим. Лето разбило всех по парам, а меня просто разбило. Люблю, друг другу говорили. Как жаль, что это прекрасное слово раскрошилось на 5 отдельных букв. Люди забыли, что такое воспитание. Вместо тихого прощального разговора они хлопают дверью. Люди отталкивают тех, кому нужны, ради тех, кто нужен им. И в итоге они становятся никому не нужными. Молодость заканчивается тогда, когда понимаешь, что листы календаря отрываются, а ты нет. Молю тебя я об одном, побудь со мною, милый мой. Молю тебя я, милый мой, вернись ко мне, родимый мой. Мужчину способны тронуть женские слезы, пока он ее любит. Мы берем от жизни многое, но она потом может взять что-то взамен. Мы просим, чтобы нас оставили одних, когда нуждаемся в чьей-то поддержке. Не выламывай двери, за которыми тебя не ждут. Там от тебя самого спрятано твое разочарование. Не поверишь, не знала, что такое душевная боль, пока не встретила тебя. Некоторые обиды не уходят, не забываются. Ждешь, что они со временем отойдут на второй план, отчасти так и происходит. Правда, остается боль, потому что просто больно. Некуда бежать, хочется раствориться, исчезнуть, пропасть навсегда. Нельзя вернуть то, что сделал. Это останется с тобой навеки. Ненавижу чувство, когда человек уходит, а ощущение такое, что он до последней капли внутри тебя. Обжигаешься об одного человека, а не доверяешь потом целому миру. Как надоела эта жизнь, но ведь другой не пожелаешь. Ты за нее сильнее держись. Один момент и потеряешь.
Когда-нибудь каждый поймет, что важно быть счастливым, а не идеальным. Забудь о том, кто болью награждает, но помни тех, кто подарил тепло. И не держи того, кто расставанием угрожает, и отпусти того, кого быть рядом не должно.